Создан координационный центр на время проведения евро 2012. Ну, основная цель его – это реагирование на различные сбои, которые могут случиться в транспортной отрасли. Круглосуточное дежурство установлено в этом центре. Круглосуточно дежурные задействованы наиболее квалифицированные специалисты. Министерства транспорта, которые имеют связи с диспетчерскими центрами по отраслям. Это по автомобильному транспорту, по авиации, по железнодорожному транспорту. Там также работают круглосуточные диспетчерские центры. Мы мониторим ситуацию. И в случае э сбоев в движении поездов, автотранспорта, на дорогах. Я забыл сказать, что также и автодор, тоже диспетчерский центр там находится. Мы мониторим эту ситуацию и своевременно реагируем и координируем в случае каких-то нарушений или каких-то сбоев движения, особенно тех транспортных отраслей, которые связаны с евро. Вот это основная задача. У нас есть связь с руководителями, с руководителями предприятий Укрзалезницы, с руководителями Автодоров. У нас есть связь со всеми штабами городов, где мы быстро реагируем, смотрим смотрим, имеется в наличии у нас резерв, ну и осуществляем замену. Решение принимается в течение вот 5-10 минут, уже принято решение.